Всем привет, друзья, подписчики и просто зрители нашего канала. Все мы знаем, что кроссоверы – это некая попытка сделать небольшой внедорожник, который выглядит как машина для бездорожья, но не всегда способен справиться с такими условиями вождения. Но только не Mazda CX-50, которая спроектирована именно под пересеченную местность, несмотря на то, что это кроссовер. И рассмотрим мы эту красотку прямо сейчас. И да, если досмотрите обзор до конца, подпишитесь и поставите лайк прямо сейчас, с меня анекдот. И не забывайте, что на нашем канале уже есть большая коллекция обзоров на крутые кроссоверы. Ссылку на самые популярные модели вы сейчас видите на экране и в описании к этому видео. Mazda CX-50, особенно в черном цвете матового покрытия, реально доставляет удовольствие своим внешним видом. Его не только можно назвать внушительным, но и на удивление таинственным. Этакий Бэтмобиль в своем классе. Особенную красоту добавляют модули подсветки круглой формы. Они реально делают фары похожими на глаза. Этакий питбуль от мира японского автопрома. Оптика небольшая, спереди вообще всю часть занимает решетка радиатора. Передок кажется немного накачанным. Этакая попытка в мускульный дизайн, и он реально зашел фанатам концерна. Внизу бампера расположились дублирующие поворотники в красивом линейном форм-факторе. Задняя часть также выглядит отлично. Дизайн вылизан до мельчайшей детали. Фары небольшие, имеют круглую подсветку. Внизу бампера линейные дублирующие стопорные огни и габаритки. В оформлении салона доминирует спартанский стиль, от которого избалованные чрезмерным комфортом американские водители уже отвыкли. В достоинствах внутреннего оформления кожаный салон, высокое качество материалов отделочного ассортимента. С одной стороны, хотелось бы больше шика, но с другой, это делает цену ниже, а значит и автомобиль доступнее. Приборная панель полностью цифровая, с тремя отдельными модулями. Ну а теперь к самому вкусному. Переходим к наполнению всей этой красоты. Для кроссовера заготовлено два мотора SkyActiv G2.5, атмосферный и с турбонаддувом. Они сочетаются с шестиступенчатым автоматом и полным приводом iActiv I-Wheel Drive уже в базе. Позднее в гамму войдут электрифицированные силовые агрегаты, включая гибрид. О них компания расскажет отдельно. Может быть, и чисто электрической версии порадуют. Кстати, эта система привода является одной из самых высоко оцененных в мире, а это дает еще один плюс данной модели в плане безопасности и управляемости. Те же двигатели на Mazda CX-50, атмосферный 2.5 на 190 лошадиных сил, 252 Нм и наддувный 2.5 на 253 лошадиные силы и 434 Нм. Что касательно тест-драйва и личного опыта, могу сказать сразу, что машина на любителя. С одной стороны, порадовала управляемость по пересеченной местности. Машина ведет себя уверенно. Салон, да, спартанский и скромный, но он реально удобный ровно настолько, насколько нужно. То есть он не блещет декором, но все видно, все удобно расположено. Ходовая мягкая и мощная, скорость набирает легко и уверенно. Руль полностью подает машину под твои руки, ты ее буквально чувствуешь, не заносит, не виляет, нет опасений по поводу клиренса. Едешь и полностью срастаешься с машиной, как будто ты и она одно целое. И это реально доставляет удовольствие от вождения. Двигатель, да как и моторный отсек, устроены максимально просто. Поднимаешь капот и сразу понимаешь, что все находится в разовой доступности. Нет такого, что чтобы достать какой-либо отвод, приходится копаться как итальянец в пасти. Все сразу видно и понятно. Ощущения после вождения максимально приятные. Из главных отличий от старой версии: кроссовер сохранил конструкционные и эксплуатационные преимущества платформы с поперечной компоновкой силового агрегата и комбинированной стоечно-многорычажной независимой подвеской. Ведущий мост передний. Задний привод автоматически подключается для преодоления дорог с проблемным грунтовым или песчано-гравийным покрытием. На мой личный взгляд, это твердая пятерка из 5 баллов по всем параметрам. Ну и для поднятия вашего настроения ставшая уже традиционной рубрика юмора. Вот незадача. Чем ярче, выше поставишь фары, чтобы казаться круче, тем больше встречных назовут тебя мудаком. Ну а на этом мы заканчиваем наш обзор.
Не забудьте поставить свой щедрый лайк и подписаться на канал. Ну и конечно же ждем от вас комментарий. Успехов и до завтра. Также буду рад, если вы перейдете на наш канал для просмотра других роликов.